И всем привет, с вами Зумер, и сегодня я буду играть в такую игру под названием Геометри Dash. Так, давайте уже начнем. И с самого первого уровня давай. Так, давай, давай. Так, давайте, давайте звук сейчас сделаю потише, погромче, наоборот, чтобы услышали вы эту, эту музыку. Ушел, ушел с браузера, понял? О, все, бать. Вообще прикольная музыка. Мне вот нравится Геометрия Dash, потому что в каждом уровне как бы есть своя музыка и это они, они всегда делают музыку приятной вообще музыка всегда на высоте там а блин -мо ⁇ ушел с рекламы ушел отсюда так все давайте дальше сейчас я, я просто уже давно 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 играл в эту игру вот помню эти уровни точнее как я я помню что они есть но я не помню их вообще то есть что зачем идет и все такое? Вот, поэтому я как с чистого листа сейчас прохожу. Так. весь низ, я помню. Так, а дальше я не помню. Блин. А! -мо, -мо. О, самолетик. Да. да. О, монетка какая-то. Там была. Так. Давай, давай, давай. Просто суть, мне кажется, суть игры пройти именно без вот этих вот кристалликов. Потому что... Ну, с кристалликами слишком изи, потому что серьезно. Но с кристалликами, мне кажется, каждый сможет пройти. А так ты... Это нужно еще постараться. Так. Так, в общем-то, заново тут... Вот, летим э -э, на самолетике. Дальше я тут помню кое-что, а кое-что не помню. Мы упали просто там я рано прыгнул слишком. Вот, надеюсь сейчас такого не произойдет, потому что у меня бывают глюки. Ну все, мы перепрыгнули. А дальше я опять не помню ничего. О, опять какой-то самолетик. Вообще мне вот очень нравится музыка из этого раунда. Вот, ай, блин. Где-то я помню просто, вот они, блин, эти колючки. Да... Так, вот, тут я уже Прошел. И вот с этого момента начинаем еще раз. Так. Я надеюсь, мы сейчас не проиграем, как в тот раз, потому что... А... Ну, потому что не хочется. Прикольная музыка, просто хочется послушать ее. Вот, а не проигрывать. О, классно! О! о, о. Еще одна! Еще один самолетик! -мо, я, я дебил. Так, в общем-то, тут дальше я прохожу уже с этим... Э, как его? Уйди отсюда. Я, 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 не буду воскресать, я заново буду везде начинать, но все равно как-то стрёмно. Ого! Блин, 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 блин. Я, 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 не помню этого места. Как это, как это? А? Все, мы прошли. Миссион комплит, все. Хватит. Так. И сейчас мы будем проходить второй уровень. Страшный, страшный второй уровень. Так, что же он нам приготовит? Опять музыка классная. Угу. Так, ну пока все изи. Так. Я надеюсь, что это крутое сейчас произойдет скоро. О! Самолетик прям сразу. Прикольно. Ого! Прикольно. Мне нравятся мне эти новые уровни. Так. Опа, аккуратненько. Так. О! Так, дальше, дальше, дальше. О, отлично, отлично. Классно. Так, классненько. Теперь вниз, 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 вниз. Ой, блин, я чуть не прыгнул здесь. А здесь и не надо было. Ого, вот это реально эпичный уровень. Здесь сложно, да. А, блин, я дурак. Так, в общем-то, я тут заново начал проходить. Так, давайте вот это, вот это я помню. Да, блин, так и вот заново заново заново. Оп, я помню это место. Так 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 аккуратно. А блин. Так заново заново и вот вот. Давай, сейчас я точно не проиграю. Так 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 так. И и вот так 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 здесь так. Все ок ок все все и идите все. Да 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 идите. А, так вау. Офигенски. Вот это реально я называю эпик. Блин. Ха. Вот это реально эпик. Так, в общем-то, я продолжаю тут. Просто не, не, знаю, это, это без вот эти вот это портал моды, это просто невозможно пройти. Так, давайте. Ой. Что это за, за головы, которые за мной бегут? Что это вообще такое? Что это вот? Что это такое? Вообще офигели. Да. О, все, мы прошли. Мы батьки. А, так, и переходим к следующему уровню. Так, и этот уровень я вообще и раньше тоже не проходила вообще. То есть он самый сложный, я не знаю. Я его хочу просто вам показать. То есть если вы его не видели, то есть я вам его просто сейчас покажу. Так, давайте вот а, пойдем, проходим, проходим. Ё! Что, что это? Вот для этого и нужен портал мод, потому что вот, вот иногда бывают такие вот случаи, когда просто вот обидно, вот. То есть сам человек то может пройти, но просто вот вылезать какие-то случайности. Просто отвлек кто-то, еще что-то. А ты, у тебя был, был там какой-то рекорд, может быть. Так, дальше проходим. Так, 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 так. И вниз, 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 вниз. О! А это что еще такое? Вообще. Ш что это? Я, я не знаю, что это такое. А, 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 ну -мо, что это, что это? А, <свёк> <свёк> я, я, не знаю, что это такое. -мо, я не знаю, что это. Я, ни разу не проходил, поэтому я сейчас буду тупить. Потому что я, я ни разу не говорю, я же я, я ни разу не проходил. А, давайте вот так, так, так. Я, я не понимаю, как тут можно пройти. То есть, Подождите, нужно вот так перекатнуться и... А, по-другому как? Вот так? А, все, теперь понял. Да. Ё-мо. Ё-мо. уйди, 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 Джан. Вообще, ушел отсюда. Ушел, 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 ушел. Ел. И как... Что-то еще такое дерзкое. Так, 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 так. О, выровняли курс. Вообще прикольно, на самом деле. Да, мне нравится. Так, какие-то Майнкрафтерские пещеры. И вообще, какое-то все черно-белое. Мы возвратились назад в прошлое. То есть вперед в прошлое, да. А, это еще что? И не прыгнуть не пройти вообще. Так, теперь прыгаем, прыгаем, а, отталкиваемся. Что это такое? А! Вообще офигели! Это что еще? это? Я, я не знаю такого! Уйдите от меня, уйдите! А! -мо, это, это вот это реально хардовский уровень. Потому что я не привык играть, я говорю, я не играл вот этим шариком ни разу. То есть это какой-то шарик киборг, я не знаю, что ли. Как, какие-то у него способности другие какие-то. Я, я просто не, не играл ни разу и не приходил. Так, давай. Оп-оп. Ну, -мо. Я не знал, что там надо прыгать. Точнее, наоборот, не надо прыгать. -мо! Уже 44-й раз пытаюсь провести этот уровень. А, и наконец-то! ё -моё. У меня уже это самое. На видео, знаете, как это записывать? Это капец. Так, какой-то. А почему это самый? О! Ну все! У нас пройдены все уровни. Так, ну и в общем-то, если вам понравилось это видео, то почему бы не подписаться на канал и не поставить ему лайк? В общем, всем спасибо за просмотр. С вами был Зумер, всем пока!